Виделка в лівій руці, ніж у правій. Це знань недостатньо, аби впевнено почуватися за столом. Особливо коли перед вами така кількість приборів. Вітаю вас! Доброго дня. Пані Лілія знавець етакету за столом. І сьогодні вона поділиться секретами хороших манер. Є золотое правило. Ви починаєте кушать самими крайніми. С приборами и потихоньку-потихоньку продвигайтесь вперед. Поскольку первым подается салат, поэтому вилочка салатная, она немножечко меньше размера, чем вилка для основного блюда. То есть такая як видрезняты выдалки за формой Рыбная вилочка, она с такими маленькими вымочками. В любом случае они будут. А форма может быть отличаться более круглая, более длинненькая. Это уже не так важно. Ложечка для супа, она кладется после э, ножа э, для салата, потому что суп подается во вторую очередь. Но она тоже бывает очень разной формы. Бывает так, что здесь она симметричная, а бывает э, более закруглый конец, э, потому что есть правило, что суп нужно кушать от себя, и, соответственно, этим кончиком легче орудовать в тарелочке. Традиционно по тарелке ложат э, десертная ВДЛ-ката ложка и приборы для морепродуктов правильно? Ну в данном случае у нас есть десертная вилочка, десертная ложечка, а приборы для морепродуктов э, по-разному может быть сервировка. Но в данном случае их подадут отдельно, если эти приборы, если это блюдо закажут. Почему? Потому что приборов очень много. Немо в медичной щитке, прибор для разбирания лобстера. Мини-ножик то мини-видалочка допоможуть справиться с равликом. А расправиться с панцером устриці в силу вот с прибором. А здесь несколько ложек, которые нужны для того, чтобы из общих блюд доставать еду. Поэтому если какое-то общее блюдо лежит недостаточно близко возле вас, то лучше не тянуться к нему, а попросить. Или соседа, а лучше официанта. Это будет намного приятнее. Тогда как складывать приборы, когда я закончила трапезу? Если мы не закончили трапезу, вот как, как держали, так и оставляем. То есть, если вот такую вот композицию видит официант, он не заберет у вас тарелку. А если вы уже даже не доели, но вы не хотите, значит, вы складываете в одну сторону. И тогда это сигнал для официанта, что э, блюдо уже можно забрать. Не соромтесь запитувати, що це та як ним користуватись. Вічливість та порядність – ключі до будь-яких замків.